Добрый день, дорогие друзья! Сегодня хочу поделиться с вами самым дорогим, что у меня есть, рецептом пряничного теста, с которым я работаю каждый день. Вам понадобится мед, сахар, масло, желтки, сода, мука и специи. Подробные громовки можно будет найти под видео. Я буду делать тесто в кенвуде, но точно так же можно сделать его в кастрюльке на плите. Смешаем мед, сахар и специи. Доведем помешивая до кипения и сразу же выключаем. Добавляем соду, хорошенько перемешиваем. Обратите внимание, что масса увеличится как минимум вдвое. И затем, как только сода полностью растворится и масса превратится в пышную пену, добавляем холодное масло, нарезанное кубиками, ну или как вам удобно. Хорошо перемешиваем до однородной массы. Когда тесто немного остынет, можно добавлять желтки. Такое тесто, не содержащее белков, более эластичное, с ним удобнее и приятнее работать, а белки нам понадобятся для того, чтобы сделать глазурь. Получается, ничего не остается. Теперь дадим тесту остыть примерно до 40 градусов, а затем будем добавлять муку. часть общей массы муки, которая понадобится для теста, заменяю мукой ржаной обдирной. Мне очень нравится работать именно с этой мукой. Она хорошо влияет на текстуру и вкусовые качества теста. Также нужно отметить, что белую муку мы берем не высочайшего качества. Здесь чем меньше свойства клейковины, чем меньше белка в муке, тем лучше качество теста и пряников у вас получится какую часть муки заменить на другую, оставляю на ваше усмотрение. Это может быть четверть, может быть больше или меньше. Пробуйте на вкусовых качествах, это отразится в большей или меньшей степени на ваш вкус. Тесто должно получиться эластичным, прилипать к рукам, но быть достаточно вязким, не жидким. Можно сложить тесто в контейнеры пищевые и убрать в холодильник. Мне больше нравится складывать тесто в пакеты. Очень удобно, во-первых, прямо внутри пакета распределять тесто таким образом, чтобы получился не очень толстый пласт. Во-вторых, такой пласт быстро остывает и быстрее вылеживается в холодильнике. И в-третьих, удобно от такого кусочка отрезать необходимое количество для того, чтобы размять в руках, раскатать и дальше выпекать пряники. Уложив тесто, убираем его в холодильник минимум на несколько часов, а лучше всего на ночь. Когда вы его достанете, оно будет уже совершенно твердым, и его невозможно будет раскатать, не размяв в руках. Кажется, что сейчас тесто очень мягкое, и в руках его держать не получается, оно прилипает, но после холодильника оно становится совершенно другим по свойствам. достанем тесто из холодильника, возьмем кусочек и начинаем разминать. Как видите, оно очень твердое, но в руках от тепла рук оно становится более эластичным, его можно раскатывать. И поскольку оно уже достаточно хорошо держит форму, из него очень удобно вырезать хоть вручную, хоть формочками печенье. Присыпем поверхность мукой немного, а затем раскатаем тесто. Какой толщины раскатать? Примерно 3 мм или чуть больше, но не меньше. Тесто хорошо поднимается, и если вы хотите сделать более пышный, более толстенький пряник, вам нужно раскатать его где-то в 5 мм. Если вы хотите, чтобы это были достаточно легкие топеры, то лучше миллиметра 3. Я пользуюсь скалкой с ограничителями для того, чтобы тесто было абсолютно равномерной толщины. Выпекаем пряники на перфорированном коврике. Таким образом, изнанка пряников будет вот такой аккуратной в клеточку, без различных пузырей и прочих неприятных моментов. Достаем пряник из духовки и сразу же продеваем шпажку, если необходимо, пока пряник еще горячий. Затем придавливаем сверху чем-то тяжелым, например, мне удобно это делать формой стеклянной для выпечки. За счет большого количества меда тесто получается очень мягким. Оно практически никогда не затвердевает. И даже если оно немножечко подсушится в зависимости от сухости воздуха, его можно положить в контейнер с яблочком или апельсином. И получится у вас снова мягкое свежее тесто. Срок годности в тесто в холодильнике до двух недель, готовых пряников до полугода. Как всегда, надеюсь, было интересно и полезно. Увидимся в следующих видео. Пока.